Из-за того, что по данному объекту существует имущественная спора между двумя разными группами собственников. К а, сожалению, вызывает тот факт, что собственники данного объекта, вместо того, чтобы использовать законные методы решения вопроса, то есть решение суда, исполнительная служба и так далее, используют э, группы лиц для охраны этого объекта, а другие группы лиц облот, используют так сказать, э, людей для того, чтобы это охрану объекта из этого произошел конфликт. Хорошо, что никто не погиб в этом конфликте, не было тяжких средств этого Вот. Мы задержали 42 человека, из них один будет Мы будем просить суд санкцию на его задержание, поскольку у них было обнаружено огнестрельное оружие, выясняемое происхождение. Остальные граждане будут проходить по статье хулиганства.